Здравствуйте! Как всегда в это время в среду на канале АТР программа «Оккуповані». И мы будем сегодня в этой программе обсуждать, как обычно, новости оккупированных территорий Украины. В первую очередь, конечно, мы поговорим о Донбассе, о том, что происходит в так называемом ОРДЛО, да, в отдельных районах Донецкой и Луганской областей, которые, к сожалению, контролируются оккупационными силами, боевиками. И, как вы знаете, там нет свободных СМИ, и, соответственно, жители этих регионов не могут получать объективную информацию, вынуждены только искать новости в интернете. Я надеюсь, что, возможно, наша программа будет для них тем взглядом со стороны, вот, которого так не хватает. И начнем мы уже по традиции, в который раз. Уже несколько программ подряд мы начинаем наш обзор с событий в Луганске, потому что там действительно в последнее время неспокойно, там продолжают происходить интересные события. И на этот раз мы поговорим о событиях, которые связаны уже с бегством Игоря Плотницкого из Луганска. Там теперь, скажем так, появились новые хозяева, и эти новые хозяева сейчас наводят свои новые порядки. На минувшей неделе выяснилось, что один из депутатов так называемого Народного совета ЛНР, то есть местного луганского парламента, оказался насильником. В 2014 году он совершал преступление, в том числе изнасиловал жительницу Брянки. Сам этот депутат, его зовут Виталий Морозов, он тоже из Брянки, и 3 года назад он возглавлял комендатуру в Брянке, он сам из этого города. 3 года ничего о нем, соответственно, вот никакой информации не было. Это все эти события скрывались, о них не говорили, никто их не обнародовал. Но теперь вдруг магическим образом выяснилась правда. Вот только сбежал Игорь Плотницкий, который, кстати, был, ну, скажем так, которого поддерживал этот депутат, он находился в обойме Плотницкого. Но как только сбежал шеф, сразу же выгребли всю подноготную, скажем так, и выяснились страшные подробности. Теперь прокуратура ЛНР, так называемого, ведет уголовное дело против этого депутата. Давайте посмотрим. Сейчас это уже показывают в луганских новостях, это уже никто не скрывает. Люди, наверное, которые совершают данные поступки, они просто не дают себе отчет. То есть есть заявление, четко сказано, кто виновен в этом преступлении. Я думаю, правовая оценка будет дана, и подвергая опасности жизни данного человека, они в первую очередь, наверное, делают себе во вред. Ну, тут в том сюжете, который прошел по, скажем так, луганскому телевидению, не назвали фамилию Морозова, но, с другой стороны, есть источники и другие. Это некоторые группы ВКонтакте, в паблике в социальных сетях, в которые ведут сотрудники, ну, назовем их так, правоохранительных органов ЛНР, хотя это все очень условно. И они как раз вот в этих группах выкладывали данные, в том числе фотографии вот этих людей, которые обвиняются. Это Виталий Морозов и также некто Антонов. Установлено, что летом 2014 года, когда они возглавляли комендатуру Брянки, эти люди поймали женщину, девушку, которая проживала в этом городе. Она, видимо, за какое-то, может быть, там мелкое правонарушение в виде там нарушения комендантского часа или еще по каким-то причинам не сообщается, но ее затянули в эту комендатуру и изнасиловали. Она написала об этом заявлении, и сейчас над вот этим Виталием Морозовым сгущаются тучи. Если раньше у него была крыша в виде Плотницкого, в виде, скажем так, главы ЛНР, то сейчас уже такой крыши нет. Интересно, опять же, посмотреть, давайте посмотрим это видео, что еще недавно, когда был конфликт Плотницкого и Корнета, когда Плотницкого только смещали, вот этот депутат Виталий Морозов, он вступался за Плотницкого, занимал именно его сторону. В 2015 году в городе Луганск по улице Ушакова министром внутренних дел был приобретен дом. Так вот, договор купли-продажи был зарегистрирован в городе Киеве. У меня есть фото близких людей министра внутренних дел. Дисциплинарный устав, как сказал сегодня исполняющий обязанности генпрокурора, также используется Украиной. Так может быть, 5-я колонна – это министр внутренних дел? А вот ужесточить работу, которую он говорит в заявлении, независимо от чинов и должностей, и начинать министру нужно именно с себя, потому что, как он отмечает в заявлении министра,
Республика существует не для удовлетворения личных интересов. В первую очередь, еще раз повторюсь, мне кажется, надо обратить внимание на себя. И после сегодняшнего комитета мы все больше, мне кажется, убеждаемся в том, что действия министра внутренних дел не соответствуют занимаемой им должности. Хотелось бы, чтобы вопрос об отставке министра внутренних дел решился в ближайшие дни. Ну, только что вы видели видео, на котором вот этот самый Виталий Морозов выступал за отставку министра внутренних дел ЛНР Игоря Корнета. То есть это вот в дни противостояния Плотницкого с Корнетом. Но сейчас, как видим, ему все припомнили. И что интересно, на каждого, вот по сути, такого депутата, министра или еще кого-то вот в ЛНР есть определенная папочка. У каждого есть скелеты в шкафу, потому что в 2014 году все они занимались, говоря прямо, мародерством. То есть кто-то насиловал, кто-то убивал, кто-то грабил, ну, различными преступлениями. Да? Кто-то отжимал чужое имущество. И вот типичный случай. Как только кто-то попал в опалу, вот попал в немилость данный конкретный человек, который сидит в этом парламенте ЛНР, его тут же прижали к ногтю, нашлась соответствующая папочка, всплыли старые грешки. И теперь, судя по всему, депутату Морозову не поздоровится, потому что это в Украине же есть там парламент, неприкосновенность и так далее. Ну а в Луганске, как известно, разговор короткий, и никакого особенного иммунитета ни у кого нет. Если кто-то попал под раздачу, то уж, как говорится, выгребай по полной. Ну а мы перейдем дальше к луганским событиям, посмотрим, что же еще там случилось. А из России пришла довольно неожиданная новость. Оказывается, вот этот самый Игорь Корнет, который был хедлайнером переворота против Плотницкого, который в итоге выиграл в этом противостоянии и который выжил Плотницкого, буквально выжил его из Луганска, оказывается, он является фигурантом расследования в России. И Корнета там ни много ни мало Следственный комитет России подозревает в убийстве. То есть считается, что Корнет убил гражданина России. Причем обвинения достаточно весомые. На сайте РБК, это российский ресурс, достаточно популярный, новостной, вышла довольно большая публикация, в которой описано, как Корнет, как вот эта вся история, да, как у Корнета служил некий охранник по имени Артем Булгаков, сам он был гражданином России, что он делал в Луганске, как он там оказался, это не описывается вообще, ну, действительно, где Луганск, где Россия, почему человек приехал в чужую страну. Ну, наверное, это опять гражданская война. У нас же, вы знаете, гражданская война, в которой граждане России воюют против граждан Украины. Так вот, этот Артем Булгаков почему-то служил охранником у так называемого министра Корнета. И недавно выяснилось, что он, ну, якобы там долгая история, в общем, он был убит, якобы он погиб от пули снайпера. Но позже, когда его мать стала разбираться, в чем же было дело, там начались все процедуры, связанные с похоронами, с доставкой тела и так далее, выяснилось постепенно, что вот этот Артем Булгаков был застрелен вовсе не снайпером. То есть у него действительно оказалось пулевое ранение, но застрелен он был якобы из пистолета, просто из обычного табельного оружия, и застрелен с близкого расстояния. Выяснились подробности этого дела. Оказалось, что, значит, люди Корнета, приближенные к Корнету, утверждали, что этот Артем Булгаков случайно застрелился. То есть он якобы нашел, или взял чей-то чужой пистолет, который просто лежал без присмотра, стал его то ли чистить, то ли разбирать. Ну, там непонятные эти, скажем так, довольно запутанные показания, но в конечном счете якобы он случайно выстрелил сам в себя. Ну, выглядит это, конечно, довольно безумное такое пояснение, потому что это все напоминает какие-то детсадовские отмазки, и обычно, конечно, вот когда такое говорят, чаще всего это означает, что просто, значит, человека убили и нужно придумать какое-то оправдание. И действительно выяснилось также, то есть потом нашлись люди, которые стали это подтверждать, что на самом деле произошел конфликт у этого Артема Булгакова, произошел конфликт с другим служащим, скажем так, человеком, который там же работал в охране у Корнета.
И этот некий человек его застрелил, то есть в пылу конфликта, в пылу ссоры. А Корнет покрывал это убийство, то есть он сфальсифицировал документацию таким образом, что якобы произошел несчастный случай. И вот теперь Корнет внезапно становится фигурантом уголовного дела в России. Это очень интересно, потому что фактически ведь в конфликте, который недавно был, в этом противостоянии Корнета и Плотницкого, Россия поддержала негласно, но тем не менее поддержала Корнета. Российская сторона и ДНРовцы, которые по приказу из России явно вмешались в эти события в Луганске. Но теперь же выясняется, и опять же влиятельные российские ресурсы об этом пишут, что Корнет-то оказывается либо убийца, либо, скажем так, пособник убийцы, то есть он прикрывает убийство, которое совершил кто-то из его сотрудников, кто-то из его подчиненных, и тут возникает, вообще такая уже совсем безумная ситуация, то есть с одной стороны Плотницкого выгнали, Плотницкий плохой был, тут Корнет, оказывается, убивает граждан России, которые непонятно, что делают в Луганске, непонятно, зачем приезжают из России воевать в Луганск. В общем, история достаточно запутанная, и, как всегда, она не красит, во-первых, никого из лидеров так называемой ЛНР, то есть они все предстают в образе каких-то убийц, непонятных каких-то мутных персонажей, у которых там творится черти что в их окружении. Во-вторых, эта история, она, скажем так, опять же, не добавляет очков, то есть она показывает, что там, по сути, вообще нет нормальных людей. То есть тот или убийца, или какой-то заговорщик, или человек, который замешан в каких-то других мутных делах. Поэтому тут остается только дождаться вообще, чем закончится это дело. Интересно, вообще дадут ли ему ход, но вот раз оно уже получило такую огласку, наверное, скажем так, не говорить о нем уже будет нельзя. Ну, а мы теперь поговорим о других событиях. А в Луганске, опять же, произошла еще одна такая довольно курьезная история, связанная, опять же, с захваченным домом. Мы, помните, рассказывали там пару передач назад о том, как Плотницкий в самом начале его конфликта с Корнетом выселял Корнета из дома, который тот захватил. Оказалось, что Корнет захватил дом жительницы Луганска, незаконно там проживал, грубо говоря, отжал, да, то есть достаточно шикарный дом, хороший, богатый особняк, ничего нельзя сказать. И вкус у него определенно, наверное, был, да, губа не дура. И тут же прилетела, так сказать, ответочка, как это говорят в Луганске. Корнет решил отомстить. Как только Плотницкий был изгнан из Луганска и потерял власть, внезапно, опять же, вдруг неожиданно выяснилось, что его охрана тоже годами проживала в чужом доме, соответственно, захваченном, незаконно отжатом доме. И этот дом, он, как говорилось там в описании этих всех событий, этот дом, это по сути дом, который находится рядом с домом Плотницкого. Вот Плотницкий проживал тоже в особняке, а дом рядышком, там жили обычные люди. И вот в один прекрасный день к ним вломились охранники Плотницкого и сказали, что нам же нужно охранять главу республики, поэтому вы будьте добры, соберите вещички и выметайтесь отсюда, а в вашем доме теперь будем жить мы. Ну и, конечно же, опять же, пока Плотницкий молчал и не говорил, что Корнет живет в отжатом доме, Корнет, соответственно, тоже молчал и не говорил, что охрана Плотницкого тоже живет в украденном доме у чужих людей. Но как только пошла война выселений и придали огласке вот этот отжим Корнета, то, соответственно, и история с охраной Плотницкого тоже была придана огласке. Охранники сбежали оттуда, видимо, их там выгнали или что-то произошло после того, как Плотницкий сбежал. А, соответственно, дом этот теперь вернули уже теперь люди, там, скажем так, пасечника, нового главы ЛНР или же Корнета. Этот дом вернули, опять же, хозяйке и снова сделали это перед телекамерами. То есть из этого устроили ровно такое же шоу, какое делал Плотницкий. Тоже перед телекамерами показали, как они возвращают отжатое имущество простым жителям Луганска. Давайте посмотрим этот сюжет. Сейчас дом освобожден полностью, представителю и хозяйке дома ничего не угрожает. Все лица, которые незаконно его занимали, сейчас освободили этого помещения. Проходите, там безопасно. Я боюсь. Ну, уже осматривали все. Дом отпечатан. 30-11. А ну пробуйте открыто. Открыто.
Они даже бросили открыто все. Все открыто. Создал себе нечеловеческие. Все разбито. Все разбито, все все раскурочено. Вещи явно хозяйские выброшены. Все разбито, ничего нет. То, что там у нее было, ни мебели нет, ни одежды, вообще ничего нет. Все пусто. Во время осмотра дома сотрудниками Генеральной прокуратуры удалось созвониться с законной хозяйкой. Она сообщила, что в подвале дома в момент проживания сотрудников госспецохраны могли находиться люди. Пожалуйста, что в этом погребе делали? В этом погребе Ага. пытали людей, и там оставались следы крови. Эти крови были на стенах этого подвала. Лежит матрас, лежит бутылка, несколько, ложки, чай. Запах острой мочи. Возможно, скорее всего, здесь содержали людей. Стены в непонятных пятнах, бурых. Вполне возможно, здесь находились люди. Вместо вещей хозяев сотрудники Генеральной прокуратуры нашли использованный тубус от противотанковой управляемой ракеты и пустые коробки из-под боеприпасов. Ага, нет, вон проволока вылетела. Все, он вылетел. Ну, не знаю, почему он здесь находится. Отстрелянный ПТУР. Данил Деркаев, Андрей Черкасов, Вести, Луганск, 24. Ну, как видите, еще более красочный сюжет сняли, скажем так, люди Пасечника и Корнета. Тоже его показали по Луганску 24. Можно себе представить чувство луганчан, которые это смотрят. То есть еще недавно им показывали, что Корнет, оказывается, захватчик чужого имущества. Он жил в чужом доме. Теперь это все как ничего не произошло. То есть Корнет продолжает оставаться министром внутренних дел ЛНР. Уже старое забыто, как говорится. Ну, сделали вид, что все забыли. Знаете, как люди в черном такой штучкой щелкнули, и все, память стерлась. Теперь показывают уже по ровно тому же каналу сюжет о том, как охрана Плотницкого беспределила, скажем так, в чужом доме. Показали и тот самый подвальчик, да, то есть вы видели, как это выглядит подвал. Это тот самый подвал, скажем так, в котором держат людей, и его показали, рассказали, что там бурые пятна, что там содержались люди. То есть, знаете, эта тема такая тоже достаточно болезненная, ее в Луганске старались вот эти самые ЛНРовцы долго избегать, и теперь показывают почему-то уже открыто. То есть, когда нужно, как говорится, подставить оппонента, то не страшно и всю подноготную вывернуть. И таким образом жители Луганска продолжают смотреть и офигевают. Оказывается, у них министр МВД жил в захваченном доме, глава республики там свою охрану разместил в захваченном доме. Там пытали людей, вы слышали, наверное, да, то, что было в сюжете, рассказывала непосредственно женщина, хозяйка этого дома. Она считает, что в подвале ее дома были пытки, происходили вот такие истории. И тут, конечно, ну, а что тут добавить? Ну, полная дичь. Ну, как говорится, будем следить за развитием событий, потому что неизвестно, кого поменяют в Луганске в дальнейшем, и что еще выяснится. Не завтра, возможно, арестуют еще какого-то депутата или министра, и окажется, что тот тоже жил на чужой украденной машине, жил в чужом украденном доме. Ну, а в общем-то, как еще может быть в ЛНР? Наверное, никак. Ну, а дальше мы перейдем, наверное, к самой гротескной новости минувшей недели. Это просто такой феерия, вот, да, театр абсурда, вот как он есть. Поэтому сейчас мы расскажем о том, как открывали в Луганску мемориальную доску. То, что происходит в Луганске, мне кажется, такой пародией на Советский Союз. Вот именно последние, скажем так, особенно месяцы, да, это все напоминает советскую историю, которую решили просто вместить не в 70 лет, а вот в этот короткий отрезок в 2-3 года. Потому что ведь сначала была такой период классических такой репрессий, да, вот 30-е годы, потому что ровно год назад была история, когда Игорь Плотницкий решил вдруг арестовать и репрессировать, в общем, отстранить от власти своих
ближайших сподвижников. На тот момент был Плотницкий во главе республики, был бывший премьер-министр, так называемый, да, Геннадий Цепкалов, и был Алексей Корякин, который возглавлял парламент ЛНР. Этих людей Плотницкий объявил предателями, объявил заговорщиками, он их обвинил в организации государственного переворота. Вместе с ними был еще такой Виталий Киселев, который был командиром народной милиции ЛНР. И всех этих людей репрессировали. Точнее, Корякин успел убежать в Россию, а вот Киселева посадили на подвал, и целый год он сидел в подвале вплоть до последних дней. А Цепкалова убили сразу. Его запытали, его обвинили в том, что он заговорщик, хотел свергнуть Плотницкого. Видимо, выбивали из него признание и перестарались. Как следует теперь уже, как выяснилось сейчас, переломали ему ребра, и он от побоев в камере скончался. Давайте послушаем, есть видео, вот как это было год назад. Это вот рассказ правоохранителя ЛНР о том, что произошло с Цепкаловым. В ходе следствия был задержан советник главы республики Цепкалов. На сегодня планировалось проведение с его участием следственных действий, а именно его допроса в качестве подозреваемого, проведение очной ставки с задержанным Киселевым и обращение в суд для избрания ему меры пресечения на период следствия. В связи с наличием оперативной информации о попытке физической ликвидации данных задержанных лиц теми заговорщиками, которые находятся в данный момент на свободе, данные задержанные лица содержались в одном из административных зданий республики. Этой ночью, вероятно осознав тяжесть совершенного преступления и понимая, что предоставленная информация о круге лиц несет опасность для жизни, его Цепкалов совершил самоубийство путем повешения. Его труп сегодня утром осмотрен следственной группой МВД и Генеральной прокуратуры с участием судебно-медицинского эксперта. Труп направлен на судебно-медицинское исследование с целью установления точной причины смерти. Ну, как оказалось, никакого повешения не было, и со временем выяснилось, что вот та самая точная причина смерти Цепкалова – это побои и пытки. То есть он умер от сильных травм, которые ему нанесли. И вот целый год Цепкалов был предателем. То есть считалось, что он негодяй, враг республики, что он пытался свергнуть легитимного Плотницкого. И только правоохранители ЛНР вовремя это пресекли. Но теперь, как вы знаете, власть в Луганске поменялась. И теперь выяснилось, что Цепкалов снова герой. То есть Цепкалов был невинно убит в результате интриг окружения Плотницкого, и на самом-то деле он ничего плохого не делал. То есть если у нас 2016 год был таким аналогом 1937 года, сталинщина, репрессии, и убийства, и отстранение от власти тех, кто начинал вместе с Плотницким в самом начале, еще весной 2014 года, вот все эти боевые действия, захватывал Луганскую СБУ и стоял у истоков ЛНР, то сейчас такой появился аналог хрущевской оттепели. То есть, если вы знаете, в 1956 году, уже после смерти Сталина, Хрущев выступил с докладом о культе личности и его последствиях, в котором бичевал Сталина, перегибы, рассказывал о том, что были незаконно репрессированы многие невинные люди, честные большевики и так далее. После этого доклада, соответственно, жертвы сталинских репрессий, многие жертвы были репрессированы со временем, точнее реабилитированы со временем, и было установлено, что они не виноваты, им снова стали ставить памятники. Ну, мы не будем углубляться в эту тему, я думаю, что это каждый сам может посмотреть. Но сегодня то же самое происходит в Луганске, потому что вы видите на этих фотографиях, как Цепкалову, который целый год пробыл предателем, а теперь оказался снова героем ЛНР, ему открыли мемориальную доску в центре Луганска, на одном из административных зданий, где в свое время он работал. И что интересно, на церемонии открытия этой доски мемориальной приехали в том числе и не только нынешние руководители ЛНР, но и вот те опальные, скажем так, деятели, которые в свое время были Плотницким преследуемы
точно так же, как и вот Цепкалов, но выжили. Во-первых, из подвала выпустили Киселева, который тоже считался заговорщиком, он целый год просидел, но теперь он тоже опять герой и честный человек оказался. А из изгнания из России вернулся в Луганск Алексей Корякин, бывший глава так называемого парламента ЛНР. И они открывали мемориальную доску. И самое смешное, что на тех же фотографиях над этим вовсю смеялись и люди в социальных сетях, и жители Луганска прежде всего, да, и выходцы из Луганска. Это то, что рядом стояли вместе под этой доской люди, которые, ну, фактически помогали Плотницкому организовывать эти репрессии, и жертвы репрессий. Потому что когда Плотницкий, люди Плотницкого арестовали и убивали Цепкалова, ни Корнет, который был министром внутренних дел, ни Пасечник, который возглавлял тогда МГБ ЛНР, ни там другие деятели ЛНР, которые тоже присутствовали, не говорили, не выступали против, они не пытались протестовать. Они все, ну, если не помогали, то, по крайней мере, не мешали Плотницкому расправляться со своими оппонентами. Я напомню, что все это было в 2016 году. Целый год Корнет молчал, ничего не говорил о каких-то неправильных действиях Плотницкого, о том, что он перегнул палку, я не знаю, там ошибся, зря убил человека, а другого посадил. То есть эти люди абсолютно хранили такое гробовое молчание. И вдруг выяснилось, что, оказывается, все это время они выступали, по сути, вот знали, что творится беззаконие, и вот сейчас, наконец-то, только им разрешили говорить. Вот, кстати, давайте послушаем комментарии Киселева. Это человек, который целый год просидел в подвале, как враг народа, а сегодня он тоже вместе с теми, кто его сажал, открывал эту мемориальную доску Цепкалову. Я счастлив, что все так произошло. Огромную работу провели спецслужбы. Есть, конечно, некоторые недочеты, но я думаю, как раз эта ситуация, она и покажет некоторые моменты, которые необходимо на будущее и планировать, и предотвращать, и, как говорится, смотреть в далекое будущее. Потому что завтрашним днем мы жить уже не будем, послезавтрашним тем более, смотреть назад, ну, немножко проанализировать. А так, устремление только вперед, светлое будущее, стремиться к самому хорошему. Через тернии к звездам, как говорится. Скажите, готовы ли вы вернуться на службу в Луганской Народной Республике? Чем более? Я думаю, готова ли армия меня обратно? Конечно, готова, да. Мы в ближайшее время сейчас проведу некоторое время с родными и близкими, с друзьями, пообщаемся, потому что весь период времени ко мне полностью был ограничен доступ не только со стороны, так сказать, определенных структур, силовых структур, ну и прежде всего родных и близких, потому что те, которые пытались меня полностью изолировать, находили даже те моменты, которые, ну так сказать, провоцировали к тому, чтобы со мной произошло какие-нибудь, там, знаете, непредвиденные ситуации. Но я еще раз говорю, сила воли нам нужна не для того, чтобы мы победили, а упасть, встать и пойти и победить. Для этого мы и здесь есть, для этого мы созданы. И в этом большое понимание. А вам, дорогие мои, скажу спасибо за понимание, за поддержку. Я очень счастлив снова вас видеть. Скажите пару слов о вашем самочувствии, потому что слухи ходили разнообразные, вплоть до того, что у вас, к сожалению, нет. Я нахожусь перед вами. Внешний облик, вы видите, я пришел своими ногами, без посторонних предметов. Оценивается как удовлетворительно. Ну, вы видели, да, то есть счастливый Киселев, счастливая жертва репрессий Плотницкого, снова на свободе. Теперь вместе со своими, с теми же людьми, которые его сажали, которые служили раньше Плотницкому и молчали, он сегодня открыл доску мемориальную в память о Цепкалове. Кстати, есть интересный момент, на этом же мероприятии не присутствовал нынешний, ну, скажем так, спикер парламента ЛНР Дегтяренко, и это опять же такая аналогия с советскими временами, когда тоже вот на какое-то важное мероприятие не брали какого-то чиновника советского. Это свидетельствовало о том, что, наверное, недолго ему осталось сидеть в своем кресле, и этого чиновника будут менять. И здесь же, поскольку не было этого спикера парламента, он считается тоже креатурой Плотницкого, очевидно, что в скором времени этот Дегтяренко тоже исчезнет, уйдет в отставку.
или тоже будет объявлен каким-нибудь врагом народа и так далее, и на его место посадят кого-нибудь уже лояльного новому главе ЛНР Пасечнику. Ну, теперь перенесемся в Донецк. Там тоже есть свои новости, тоже не очень веселые, потому что веселых новостей оттуда в последнее время вообще не очень много. В сети появились фотографии рынка «Господар». Это такой был оптовый сельскохозяйственный рынок, очень большой. Такой даже скорее логистический центр из него хотели сделать. Его в свое время с очень большой помпой строили, открывали. Вот вы видите сейчас это фото, это фотографии довоенные. Его начали строить еще в 2010 году, открыли этот рынок в 2011 и считалось, что это будет такой большой хаб для фермеров. То есть до этого рынки в Донецкой области были в основном такие же, как и везде. То есть то, что в середине 90-х стихийно сформировалось, какая-то просто площадка вот стала считаться рынком, и там обустроили какие-то палатки, лотки и, соответственно, торговали. Но это все было дико нецивилизованно, и в какой-то момент просто решили власти областные построить вот такой гигантский современный рынок, чтобы туда могли приезжать фермеры и продавать свою продукцию. Этот рынок был построен на тот момент в очень удачном месте с точки зрения логистики. Он был построен под Донецком в районе Ясиноватской развилки. Это развилка, на которой пересекаются все основные магистрали Донецкой области. И таким образом считалось, что рынок будет такой на перекрестке всех дорог, и очень будет удобно и фермерам, и предпринимателям туда приезжать на машинах, забирать этот товар и так далее. Но проработал этот рынок полноценно всего около 2 лет. И закончил он достаточно печально, потому что случайно волею судьбы оказался на линии фронта. То есть вот та самая Авдеевская промка, о которой много сегодня говорят, она проходит рядышком, прямо возле этого рынка, и он попадал в том числе и под обстрелы, хоть и не сильно, его там специально никто не бомбил, но тем не менее он был, конечно же, поврежден, и ни о какой торговле там речь, конечно же, идти не могла. То есть он перестал выполнять свои функции, и этот поврежденный снарядами рынок постепенно стали разбирать на металлолом те люди, которые называют себя ополченцами, потому что их позиции как раз возле этого рынка. И вот вы видите фотографии, которые разместили в интернете. Это фотографии разместил военный корреспондент, который со стороны ДНР воюет. И вот вы видите совершенно разбитые эти корпуса, которые когда-то с помпой открывали власти Донецкой области. Еще был губернатор Близнюк на тот момент, это было его детище. Он хвастался этим, то, что происходило, то, что они строили вот этот рынок. И местные регионалы выдавали это тоже как за такое вот свершение. А теперь вот кругом окопы, минные поля, и опять же совершенно непонятно, ради чего все это затевалось. То есть ради чего эта война идет, чтобы в итоге войти опять в состав Украины. То есть ведь Россия же не собирается забирать Донбасс. Поэтому тут остается только в очередной раз развести руками, и вот эти фотографии, они добавляются в такую же очень большую коллекцию, целый фотоальбом, который накопился у нас фотографий последствий войны. Это те объекты, которые когда-то были построены в мирное время и незадолго до войны, и со временем были полностью уничтожены, разрушены и, скорее всего, уже не будут восстановлены, потому что вряд ли этот рынок будут достраивать, как-то восстанавливать, даже если боевые действия прекратятся буквально там на следующей неделе. И еще одна история, тоже из этой же серии, можно сказать, только на этот раз из Стаханова. Это город в Луганской области, который сейчас находится на территории подконтрольной ЛНР. В этом городе находится Стахановский вагонзавод, некогда одно из самых перспективных предприятий Донецкой области, самых, наверное, скажем так, таких многообещающих, ценных, да, вот, которые считалось, что у них в свое время большое будущее. Этот Стахановский вагоностроительный завод в свое время до войны даже входил на украинской бирже вот в число голубых фишек. Это самые такие устойчивые активы, акции которых больше всего ценятся, которые считаются, они формируют вообще
вообще эту биржу, да, и они чаще всего их лучше всего покупали. Но сегодня настоящее этого завода, оно, к сожалению, очень печально, потому что там, конечно же, не выпускают вагоны, уже давно он стоял все эти годы, и вот буквально сегодня появилась такая новость, над которой смеялись, но она одновременно и смешная, и грустная, такая трагикомичная новость о том, что этот завод выпустил 30 мусорных баков. То есть именно такая новость появилась на сайте ЛНР, это официальный сайт Луганский информцентр, они выложили даже фотографии этих баков. То есть и вот завод, который производил 1000 вагонов, то есть буквально это было, он производил несколько тысяч вагонов в год, 3, 4, 5 тысяч, там в зависимости от года, были, конечно, удачные периоды у него, были неудачные, в кризис он работал хуже, но сейчас 30 мусорных баков подается как вот такое невероятное свершение. Понятно, что для железных дорог, которые находятся на той подконтрольной территории боевикам, там практически нет железнодорожного движения, и там не нужны вагоны, и никто не может за них заплатить и их построить. А Россия, российский рынок, у них есть свои вагоны. И им, конечно, не обязательно давать работу в Стаханов, потому что у них есть свои производители, свои олигархи, которые сами хотят на этом заработать. И вот эти фотографии, конечно, этих баков, это печальный символ того, как некогда очень перспективное предприятие, которое в Украине действительно очень ценилось, теперь практически лишено будущего, потому что ну сколько этот завод может производить баки? То есть это даже не тысячи, как раньше было, да, когда он производил вагоны, это просто несколько десятков. И, конечно, это позор, о котором вообще не стоило бы рассказывать. Но поскольку, видимо, других новостей позитивных нет, подают даже такие новости. Но, к сожалению, на сегодня это все, о чем мы успеваем рассказать. Происходит в Донбассе много всего, но не все попадает в наше поле зрения, в наш хронометраж. Мы, конечно же, будем всю следующую неделю опять же следить за происходящим и все самое важное осветим и обсудим, как всегда, в нашей программе «Оккупование». Она выйдет в это же время в следующую среду. Ну а пока я говорю вам спокойной ночи.